Глава 1736. Первозданный хаотический кипригель. Затем шар золотого света внезапно взорвался среди глухого удара, и выпущенные им серебряные руны полетели ко всем частям горы. Вспыхнул серебряный свет, и руны растворились в скале горы, быстро преодолев чрево горы. Хань Ли терпеливо парил в воздухе с равнодушным выражением на лице. Примерно через 10 минут диск внизу внезапно издал звонкий звук, после чего он начал светиться мерцающим золотым светом. Хань Ли приподнял бровь, увидев это, а затем поднять руку, в результате чего диск вздрогнул, прежде чем взлететь вверх, появившись над его ладонью в мгновение ока. Хань Ли взглянул на диск и обнаружил, что над его поверхностью появился шар пронизывающего света. Лазурный свет затем вырвался из его тела, и он немедленно полетел к горе внизу, а затем растворился в ней, пролетев через чрево горы с невероятной скоростью. Спустя несколько мгновений впереди появился свет, а внизу появилась гигантская пещера. В центре пещеры совершенно неподвижно парил серебряный световой шар размером с голову, образованный серебряными рунами, выпущенными золотым диском ранее. Лазурный свет погас, и в пещере появился Хань Ли. Он быстро огляделся и обнаружил, что к этой пещере ведет несколько извилистых проходов, и, изменившись в лице, он зашагал к одному из проходов. Внутри коридора было темно настолько, что он не мог видеть дальше вытянутой руки. Однако затем он поднял руку, выпустив несколько белых кристаллов, вылетели из его рукава, вращаясь вокруг его головы, освещая проход, так что он был таким же ярким, как день. Пройдя лишь небольшой участок коридора, Хань Ли выпустил свое духовное чутье на ухабистую поверхность каменных стен вокруг него. Спустя несколько мгновений его шаги прервались, и он снова открыл рот, чтобы извергнуть лазурную вспышку света на каменную стену. Каменная стена была рассечена, как тофу, острой полосой меча Ци, и в ней была быстро вырезана пещера диаметром несколько футов. Звяк. Из темной пещеры раздался странный звук, особенно слышимый в этом узком проходе. Услышав этот звук, на лице Хань Ли появился намек восторга, и он быстро сделал печать заклинания рукой, указав в пещеру. Небольшой лазурный меч вылетел, пробив неизвестный кусок лилово-черной руды. Это действительно то место. Здесь довольно много этой руды, мне понадобится несколько дней, если я захочу выкопать все это. Хань Ли поднял руку и приманил к себе летающий меч, поймав рукой кусок руды и начав тщательно его осматривать. Он, естественно, не собирался оставаться здесь и сам добывать руду. Он провел рукой по своему браслету для хранения, и оттуда вырвалось несколько шаров духовного света, представ в виде нескольких марионеток разных размеров и форм. Все эти марионетки были усовершенствованы им в человеческом мире, поэтому они были крайне низкого ранга, но они были более чем способны действовать как шахтеры. Затем Хань Ли похлопал себя по макушке, чтобы высвободить свою вторую зарождающуюся душу для наблюдения за марионетками, а затем применил технику земляного передвижения, чтобы подняться на вершину горы. В этот момент Куэр тоже летела к горе, и, быстро подлетев к нему, передала ему браслет для хранения, содержащий десятки тысяч демонических ядер летучей радужной рыбы. Хань Ли осмотрел содержимое браслета для хранения и был очень доволен увиденным. Таким образом, он сказал несколько слов похвалы Ку-Эр и аккуратно убрал браслет для хранения. Куэр, немного помедлив, внезапно спросила: «Мастер, я чувствую, что на этом острове, кажется, много духовных растений. Может, мне стоит собрать их?» Духовные растения. Ты сама являешься духовным растением, поэтому я доверяю твоим инстинктам. Хорошо, в этом месте нет сильных зверей, и у нас все равно достаточно времени, так что ты можешь пойти и собрать растения. Хань Ли был несколько ошеломлен, услышав это, но после краткого размышления он позволил Куэр делать то, что ей заблагорассудится. «Спасибо, мастер. Я пойду». Маленькая девочка улетела в приподнятом настроении, полетев к другой пышной горе, как шар белого света. Хань Ли на мгновение посмотрел на него с улыбкой, а затем сел на ближайший камень поблизости. Затем он провел рукавом по воздуху, и около дюжины флагов формации разного цвета взлетели, исчезнув в окружающем воздухе после нескольких вспышек. Пятицветный световой барьер, казалось, окружал всю горную вершину, но затем внезапно исчез в мгновение ока. Издалека казалось, что что-то в окрестностях не изменилось, но Хань Ли исчез из поля зрения. Установив ограничение, он сделал печать заклинания рукой, и из его тела вырвался яркий золотой свет, после чего за его спиной появилась золотая фигура. Это был не что иное, как проекция первозданного демона. Хань Ли указал пальцем на проекцию, и пурпурные руны немедленно вспыхнули над его телом, после чего они проявились в золотом теле, которое неподвижно стояло перед ним. Хань Ли слегка прищурился, долго рассматривая золотое тело, а затем внезапно махнул в его сторону рукой. Одна из 3 голов золотого тела открыла пасть, чтобы изгнать серебряный шар света, внутри которого находился серебряный кипригель, принадлежавший умершему златоргому молодому человеку. Это сокровище не было высшим небесным сокровищем, но оно также проявляло необычайные способности, и на него нельзя было смотреть свысока. Скорее всего, это было божественное духовное сокровище.
Однако у Хань Ли еще не было возможности подтвердить это, поэтому он вынес его сейчас для более внимательного изучения. Серебряный кипригель был мгновенно втянут в его руку, и он погладил его поверхность пальцами, медленно закрывая глаза, чтобы проникнуться в него своим духовным чутьем. Выражение его лица оставалось безмятежным, и через неопределенное время он резко открыл глаза. Этот первозданный хаотический кипригель был божественным духовным сокровищем, и все, что ему нужно было сделать, чтобы контролировать это сокровище, это культивировать технику печати артефакта, записанную в сокровище. Его рука вспыхнула лазурным светом, и он ввел в кипригель чистую духовную силу. В следующее мгновение кипригель издал долгий крик, а затем вздрогнул, резко выпустив серебряный световой барьер. На световом барьере появились ряды древнего текста, и глаза Хань Ли вспыхнули ярким светом, запоминая технику печати артефакта первозданного хаотического кипригеля, а затем щелкнул запястьем, и сокровище исчезло во вспышке вместе со световым барьером. Затем он снял свое золотое тело, сделал печать заклинания и начал культивировать технику печати артефакта. В мгновение Эйка пролетели 3 дня. Учитывая, что нынешняя база культивации Хань Ли находилась на пике стадии пространственного закаливания, ему, естественно, не потребовалось столько времени, чтобы усовершенствовать этот кипригель, как это требовалось для небесного котла. За короткий промежуток времени в 3 дня он успешно освоил технику печати артефакта и встроил его в свое собственное тело. За это время марионетки внизу также почти закончили добычу неизвестной руды в горе, и он завершит свою миссию примерно через день. Куэр также собрал за это время с острова много духовных лекарств, некоторые из которых были чрезвычайно редкими в мире духов, и это был довольно приятный сюрприз. После дня или 2 исследований, не столкнувшись с опасностями, Куэр стала намного храбрее и начала собирать некоторые из чрезвычайно малоизвестных духовных лекарств, растущих на дне близлежащего озера. В то время Хань Ли находился на критическом этапе в своем развитии техники печати артефакта, поэтому он только сказал ей несколько слов предостережения с помощью голосовой передачи и отпустил ее. Тем не менее, он, естественно, оставил ей немного своего духовного чутья на случай непредвиденных обстоятельств. Как оказалось, его меры предосторожности были оправданы, и примерно через полдня после того, как он закончил культивировать технику печати артефакта, он внезапно что-то почувствовал во время медитации, и на его лице появилось холодное выражение. Внезапно он вылетел из ограничения в виде полоски лазурного света, устремившись в определенном направлении и исчезнув вдалеке после нескольких вспышек. Тем временем в воздухе в нескольких сотнях километров от острова в ужасной панике пролетели 3 полосы света. Один из них представлял собой шар белого света, в котором находилась маленькая фигурка. Это был никто иная, как Куэр. В нескольких километрах позади них мчались по горячим следам 4 странных треугольных боевых экипажа. Каждая карета была размером всего в несколько десятков футов, а их поверхности были испещрены пятнами зеленой ржавчины. Духовный свет, исходящий от них, также был довольно тусклым, и они даже казались немного поврежденными. Однако они были необычайно быстрыми и могли преодолевать расстояние в несколько сотен футов с каждой вспышкой. Куэр довольно хорошо владела техникой движения, но ее все же преследовали. Что касается 2 других людей, которые были с ней, они были еще быстрее и едва выдерживали дистанцию между собой и летающими экипажами. Господин Даосист Юэ, ты уже израсходовал слишком много энергии во время последней битвы. Как ты думаешь, как далеко ты сможешь зайти, даже если таким образом сожжешь свой скрытый потенциал? Тебе же лучше просто отдать нам имеющуюся у тебя траву 9 огней, и я могу даровать тебе безболезненную смерть. Грубый и неприятный мужской голос раздался изнутри одного из летающих экипажей, и в голосе прозвучала нотка нетерпения. Я скорее уничтожу это духовное растение, чем передам его тебе. Холодный женский голос прозвучал в ответ от полоски синего света, летевшей впереди. Не трать время на разговоры с ними, фея Юэ. Они сразу же ударили нас ножом в спину после того, как мы заполучили это сокровище. Мы не можем им доверять. Из полоски серого света раздался разъяренный голос пожилого мужчины. «Не волнуйся, господин Даосист Сюй, после того, что они сделала, я больше не смогу им доверять», — ответила женщина. Почти в тот же момент она передала свой голос пожилому мужчине. «Господин Даосист Сюй, ты уверена, что это правильный путь? Мы не сможем продержаться так долго. Должен быть верным. Сокровище говорит мне, что поблизости должно быть раса Небесное облако в этом направлении. У этой маленькой девочки позади нас довольно странная аура. Она, скорее всего, духовное чудовище, которое было принесено сюда этим существом расы Небесного облака. Они поставили нам метки слежения, так что у нас нет выбора, кроме как сделать последнюю ставку», — громко ответил пожилой мужчина и продолжил, используя передачу голоса в качестве фактического ответа. Услышав это, женщина испустила слабый вздох и замолчала, летя вперед так быстро, как только могла. Глава 1737. Раса Жун. Только что заговоривший чужеземец, естественно, был взбешен вызовом женщины и, не теряя больше времени на слова, издал резкий крик.
из 4 боевых экипажей сразу же раздались жужжащие звуки, а затем все они сошлись к одному экипажу, объединившись в один, формируя боевой экипаж, который был в несколько раз больше оригинальных отдельных экипажей. Эта карета была более 100 футов в длину и имела ромбовидную форму. На передней части кареты была голова зверя, похожая не то на змея, не то на питона, и как только эта гигантская боевая повозка появилась, вокруг вспыхнул радужный свет, вслед за которым появились 2 пары тонких и длинных стрекоз. Вроде появились крылья. И женщина, и пожилой мужчина были очень встревожены, увидев это. «Быстрее!» Пожилой мужчина был относительно добрым и внезапно предупредил Куэр, поспешив вперед. Полоска света, в которой он находился, соединились с полоской света женщины, и их общая скорость увеличилась более чем вдвое. Почти в тот же самый момент боевая повозка взмахнула 4 крыльями, и красный свет вспыхнул в глазах зверской головы, после чего она внезапно исчезла на месте. Когда пожилой мужчина обратился к ней с напоминанием, Куэр, естественно, почувствовала, что происходит за ее спиной, и была очень встревожена. Внезапно из ее тела вырвался белый свет в попытке применить секретную технику ускорения за счет ее истинной эссенции. Однако было уже поздно. В воздухе наверху появились пространственные колебания, после которых внезапно вспыхнула вспышка лазурного света. Раздался взрыв неприятного кудахтания, и гигантская рука размером в несколько десятков футов появилась из лазурного света, потянув к себе Куэр. Куэр не была их целью, но раз они гнались за ней, у них определенно не было причин отпускать ее. Выражение лица Куэр резко изменилось. Она, стиснув зубы, сделала печать заклинания, в результате чего сотни тонких лезвий устремились к гигантской руке в мгновение ока. Хм. Из боевой повозки раздался легкий крик удивления, но гигантская рука не собиралась останавливаться. Вместо этого она выпустила вспышку зеленого света из своей ладони, с грохотом сметя большую часть летающих лезвий, а сама рука продолжала опускаться. Глядя на гигантскую руку, лицо Куэр стало смертельно бледным. Она знала, что ее силы недостаточно, чтобы отразить эту поразительную атаку. В этой ужасной ситуации поблизости внезапно раздалось холодное хихиканье. Хихиканье было не очень громким, но по какой-то причине было отчетливо слышно всем. Сразу после этого вспыхнул серебряный свет, и в воздухе появилась массивная серебряная печать размером около акра. Взвыл ветер и грянул гром, вслед за чем гигантская печать рухнула на огромную руку. Раздался оглушительный грохот. Гигантская рука, хотя и была сама по себе довольно массивной, но никак не могла выдержать атаку огромной печати, сравнимой по размеру с небольшой горой. Таким образом, гигантская рука мгновенно превратилась в ничто среди громового взрыва. Кто это? Кто осмелится выступить против нашей расы Жун? Яростный рев раздался из лазурного света, и духовный свет исчез, открыв ромбовидную боевую карету с парами беспрерывно хлопающих, прозрачных крыльев. На вершине кареты стояли 4 человекоподобных фигуры, полностью залитые зеленым светом, и на первый взгляд они напоминали людей, но при ближайшем рассмотрении было совершенно ясно, что они полностью отличались от обычных людей. Мало того, что все их тела были покрыты грубым зеленым мехом, у них были зловещие головы, похожие на шакалов, смотреть на которые было довольно страшно. «Раз ты посмел напасть на моего слугу, я позволю тебе попробовать мое новое сокровище». Раздался холодный мужской голос, вслед за которым из воздуха появился молодой человек с парой полупрозрачных крыльев. Он поднял руку, и духовный свет вспыхнул, и появился мерцающий серебряный кипригель. Естественно, это был никто иной, как Ханли, который практически мгновенно прибыл на место действия благодаря силе своих грозовых крыльев. Серебряная печать ранее была сформирована небесной астральной печатью, и с его недавним резким увеличением силы сокровища было намного сильнее, чем раньше, что позволило ему легко уничтожить эту гигантскую руку. Ханли теперь полностью восстановил свою магическую силу и только что усовершенствовал первозданный хаотический кипригель, так что, естественно, он совершенно не боялся этих чужеземных существ. Кроме того, тот факт, что они попытались убить Куэр, зажег в его сердце намерение убийства. Он тут же щелкнул запястьем, а первозданный хаотический кипригель тут же издал низкий звенящий звук. Затем возникли бесчисленные проекции кипригеля, неистово устремившиеся вперед. «Спасибо, что спасли меня, мастер». «Хм. Господин Даосист Хань». Два разных голоса прозвучали в унисон, первый из которых был восторженным возгласом благодарности Куэр, а другой был выражением удивления со стороны пожилого человека, бежавшего впереди. Выражение лица Хань Ли слегка изменилось, посмотрев вдаль, где остановились женщина и пожилой мужчина, показав себя. Пожилой мужчина был незнаком, а женщину он сразу узнал. Она была никем иным, как фея Юэ, которая привела другую команду в огромную ледяную область в облачный город. Намек удивления также появился в глазах женщины при виде Ханли, в то время как пожилой мужчина тяжело вздохнул с облегчением.
В его глазах, даже если появление Хань Ли все еще не сделало бы их достойными соперниками этим существам расы Жун, это значительно увеличило их шансы на выживание. Кроме того, он ясно вспомнил, что Хань Ли был лидером другой группы, так что, возможно, поблизости были другие существа из небесной облачной расы, которые могли бы оказать им некоторую помощь. Хань Ли тоже был несколько ошеломлен, но он просто кивнул им двоим, прежде чем проекции Кипригеля перед ним устремились прямо на 4 чужеземных существ. Безграничный серебристый свет разливался по воздуху, создавая невероятно удивительное зрелище. 4 существа расы Жун в летающей повозке изначально были поражены таким поворотом событий, но тут оба начали действовать. Один из них перевернул руку, достав черный флаг, которым он размахивал в воздухе, выпустив бесчисленные черные цепи к проекциям Кипригеля. Тем временем другое существо из расы Жун открыло рот, выплюнув зеленое медное зеркало, которое мгновенно увеличилось до нескольких футов. На поверхности зеркала вспыхнул зеленый свет, и безграничное зеленое пламя вспыхнуло, неистово пронеслось по воздуху. 2 других существа расы Жун просто холодно оценили Хань Ли, не проявляя никакого намерения атаковать. Они явно придерживались мнения, что 2 их товарищей будет более чем достаточно, чтобы победить Хань Ли. Губы Хань Ли слегка дернулись, увидев это, и яркий лазурный свет вырвался из его рук исправителем, когда чистая духовная сила в безумстве хлынула на первозданный хаотический Кипригель. Слегка расплывчатые проекции Кипригеля в воздухе сразу же стали намного более существенными на фоне яростных вспышек духовного света, превращаясь в серебряный Кипригель длиной около полфута, каждый с серебряными дугами молний, вспыхивающими над их поверхностями. Раздался громкий грохочущий звук, и бесчисленные проекции серебряного Кипригеля устремились в черные цепи и зеленое пламя, мгновенно одолев их. Так кажется, он не пустое место. Один из 2 чужеземных существ, которые не нападали, нахмурился, увидев это, и махнул рукавом в сторону Хань Ли, посылая к нему малиновую бусину во вспышке красного света. Сокровище вспыхнуло, увеличившись до размеров человеческой головы. По всей его поверхности вздымались красные руны, и из воздуха начали появляться огненные облака. Хань Ли издалека наблюдал, как разворачивались эти сцены, прежде чем он сузил глаза и внезапно протянул чернильно-черную руку. Небольшая черная гора, которая была около 10 футов высотой, сразу же появилась над огромной бусиной, прежде чем резко упасть вниз, и чужеземное существо, только что вызвавшее бусину, испугалось. Эта бусина не была сокровищем, которое можно было использовать в прямых столкновениях с другими сокровищами. Существо расы Жун поспешно сделало печать заклинания руками, и огромная красная бусина покачнулась, образуя дюжину или около того идентичных проекций, которые разлетелись во всех направлениях. Голубой свет вспыхнул в глазах Хань Ли, и он сразу же указал пальцем на маленькую черную гору, на которой она внезапно исчезла во вспышке серого света. В следующее мгновение серый свет вспыхнул в воздухе над одной из бус, и небольшая черная гора появилась снова, прежде чем рухнуть, как молния. Раздался громкий грохот, и серые с красным светом на мгновение переплелись, превратившись в огненное облако. «Как ты посмел разбить мое сокровище?» Чужеземное существо, призвавшее сокровище, немедленно пришло в ярость, указав пальцем на Хань Ли, послав дюжину или около того полос багрового света, устремившихся прямо на него. Перед лицом этой надвигающейся атаки Хань Ли просто холодно усмехнулся, прежде чем отрегулировать свою технику печати артефакта, и бесчисленные проекции серебряного Кипригеля, доминирующие над черными цепями и зеленым пламенем, внезапно сошлись в одном месте. Внезапно появился гигантский Кипригель в несколько десятков футов, переливающийся серебряным светом. В этот момент дюжина или около того полос малинового света уже достигла Хань Ли, и в ответ он просто поднял свою чернильно-черную руку и провел ею вперед. Сразу же всплыл серый световой барьер, и дюжина или около того полос малинового света были мгновенно унесены световым барьером, тем самым не дав им продвинуться дальше и показав их примерно дюжиной малиновых летающих кинжалов. Почти в тот же момент Хань Ли сжал пальцы вокруг первозданного хаотического Кипригеля, проведя им по воздуху перед собой. Гигантский серебряный Кипригель вдали немедленно издал протяжный крик, похожий на рев дракона, а затем с сокрушительной мощью рухнул на летающую повозку. 2 других существа расы Жун в карете, естественно, не собирались позволить этому сокровищу упасть, как ему хотелось. Таким образом, они оба немедленно начали действовать. Черные цепи взметнулись в воздухе, образуя огромную черную сеть под массивным Кипригелем, и зеркало, испускавшее зеленое пламя, также повернулось к правителю, изгнав огромный столб зеленого света. Раздался приглушенный удар, и гигантский Кипригель легко смог пробить зеленый столб света, как горячий нож сквозь масло. 2 существа расы Жун, которые контролировали сокровища, естественно, были озадачены этим, и прямо в этот момент последнее существо расы Жун, хранившее молчание все это время, внезапно воскликнуло «Берегись!». Затем он махнул рукой вверх, послав полосу серого меча Ци, рассекающую воздух. Тем временем в том направлении мелькнула серебряная тень, и из воздуха появился слегка расплывчатый гигантский правитель. Затем развернулась необычная сцена.
Серый меч Ци явно поразил серебряные кипригели, но первый просто прошел сквозь последних, как будто это была не более чем иллюзия. Затем гигантский серебряный кипригель мгновенно появился над росой Жун с флагом и обрушился на него с разрушительной силой. Глава 1738. Вращающийся золотой свет. Существо расы Жун, владеющее флагом, было очень встревожено этим развитием событий и немедленно положило руку на макушку своей головы, и его грубый зеленый мех взорвался в воздухе огромным пространством зеленого света. Однако серебряный кипригель каким-то образом прошел через зеленый свет, но приобрела существенную форму, ударив существо расы Жун по голове. Защитный духовный свет вокруг существа расы Жун не стал препятствием для серебряного кипригеля, и его голова с брызгами была разбита, как арбуз. Его обезглавленное тело упало с летающего экипажа, и из него мгновенно вырвалась зеленая тень. Это была зарождающаяся душа существа расы Жун, и оно с испуганным выражением лица устремилось к владеющему зеркалом существу расы Жуна: «Спаси меня, брат Ляа». Однако, как только слова вырвались изо рта зарождающейся души, проекция правителя мгновенно рухнула сверху и стерла ее с лица земли. Затем гигантский серебряный кипригель немедленно вызвал 3 идентичных проекции, устремившихся к оставшимся 3 существам. Раздались оглушительные звуки свирепых крыльев и раскаты грома, и 3 проекции кипригеля мгновенно метнулись к существам расы Жун, а те сразу же приняли защитные меры в припадке шока и ярости. Мгновенно возникли серая вуаль и черный щит, превратив в пыль проекции кипригеля. На самом деле это были не более чем иллюзорные проекции. Оба эти существа расы Жун сразу поняли, что попали в ловушку, но было уже слишком поздно. Существо расы Жун, владеющее зеркалом, также выпустил сокровище колеса, чтобы защитить себя от последней проекции, но эта проекция внезапно исчезла прямо перед колесом, появившись примерно в футе от этого существа расы Жун и ударив его отвратительное лицо. Сверкнула молния, и из кипригеля вырвалось бесчисленное количество серебряных молний, мгновенно превратив существо расы Жун в пыль, не пощадив даже его зарождающуюся душу. Выражения лиц остальных 2 существ расы Жун значительно потемнели. Серебряный кипригель обернулся, вызвав еще дюжину или около того проекций, которые устремились к ним, и один из них внезапно закричал: «Беги! Этот человек слишком силен для нас». Как только его голос затих, это чужеземное существо наступило ногой на летающую карету, и оно полетело обратно по воздуху, как шар лазурного света, вырвавшись из досягаемости проекций после нескольких вспышек. Другое существо расы Жун также немедленно пришел в себя и поспешно наложил печать заклинания на голову монстра, вырезанную на передней части кареты. Летающая карета вздрогнула, взмахнула крыльями, выпустив 5-цветные руны по всей ее поверхности в попытке скрыться с места происшествия. Однако именно в этот момент в воздухе над каретой раздался холодный голос: «Тебе не кажется, что бежать сейчас уже слишком поздно?» Как только прозвучал этот голос, разразился грохот, и черная гора размером более 1000 футов появилась над летающим экипажем в мгновение ока. На вершине горы неподвижно стояла человекоподобная фигура, и этот человек, естественно, был никем иным, как Хань Ли. Он пересек пространство и появился над каретой на вершине своей экстремальной горы эссенции божественного света, и 2 существа расы Жун пришли в ужас, увидев его. Свирепое выражение появилось на одном из лиц существа расы Жун, и он потер руки, вслед за этим его тело окутал слой странного зеленого пламени. Затем пламя поднялось вверх и превратилось в огненного змея длиной более 100 футов. Другое существо громко вскрикнуло, и его тело увеличилось примерно в 2 раза по сравнению с первоначальным размером. Его руки также резко расширились, и оно подняло в воздух 10 чрезвычайно острых когтей. В воздухе появились бесчисленные проекции, устремившись вверх, но ни один из них не был настолько наивен, чтобы думать, что этих атак будет достаточно, чтобы убить Хань Ли. Они просто молились, чтобы атаки дали им достаточно времени для побега. Хань Ли убил 2 их товарищей в мгновение ока, и их сердца теперь были лишены боевых намерений. Все, чего они хотели, это бежать, спасая свою жизнь. Глаза Хань Ли слегка сузились, и он топнул на гору у себя под ногами. Серый свет вспыхнул с экстремальной горы эссенции божественного света, и она рухнула сверху. Внезапно серебряные руны на ее поверхности засветились, и она растворилась в воздухе. Таким образом, огненный змей и проекции когтей поразили пустое место, после чего массивная черная тень мгновенно появилась прямо над головами 2 существ. Это была не что иное, как черная гора, и она рухнула с разрушительной силой. Однако эти 2 существа расы Жун были явно более могущественными, чем их умершие товарищи. Даже перед лицом приближающейся экстремальной горы эссенции божественного света они все еще могли просто покинуть экипаж и помчаться в противоположных направлениях. Ромбовидная летающая повозка была разнесена вдребезги чрезвычайно сильным ударом экстремальной горы и тут же взорвалась пятнышками 5-цветного духовного света, которые исчезли в ничто. Однако, если сейчас обратить их внимание на вершину Черной горы, они обнаружат, что Хань Ли нигде не было видно.
В следующее мгновение одно из убегающих существ расы Жун услышало громкий раскат грома над головой и тут же встревожилось, поспешно подняв свой черный щит, который поднялся вверх, как темное облако. В то же время зеленое пламя вспыхнуло по всему его телу, образуя огненный барьер, защищавший его снаружи. Однако затем у его ушей раздалось холодное хмыканье, после чего сотни полос лазурного меча Ци посыпались дождем от только что появившейся крылатой человекоподобной фигуры. Вспыхнул лазурный свет и темное облако, и огненный барьер почти мгновенно разорвались в клочья. Затем полосы Ци меча превратились в нити меча, сплетясь в гигантскую сеть. Раздался крик боли и ужаса, и существа расы Жун выпустили еще несколько сокровищ в слепой панике, но все эти сокровища были разрезаны на бесчисленные сегменты необычайно острыми мечами лазурными бамбуковыми мечами, вместе с телом существа Жун и его зарождающейся душой. Другой Жун вздрогнул, услышав мучительный крик своего товарища, но продолжил бежать так быстро, как только мог, ни разу не повернув головы. Однако ему удалось пролететь всего несколько тысяч футов, прежде чем впереди внезапно возникли пространственные колебания, вслед за которыми прямо на его пути появилась золотая фигура. Выражение лица существа расы Жун резко изменилось, но затем он стиснул зубы и не только не замедлился, но и ускорился еще больше, а затем перевернул руку, вызвав длинный черный клинок, в то время как другая его рука резко увеличилась в размерах. Длинный клинок рассек воздух синим, и дюжина или около того черных сабель выстрелила одна за другой. В то же время он протянул другую руку, и гигантский зеленый коготь внезапно появился над золотой фигурой и рухнул вниз с черной Ци, кружащейся на кончиках его пальцев. Прямо в этот момент пурпурные руны разных размеров внезапно появились на теле слегка расплывчатой золотой фигуры, сразу после чего она стала существенным существом с 3 головами и 6 руками во вспышке золотого света. Это было не что иное, как первозданное золотое тело. Когда Хань Ли отправился в погоню за другим существом, используя свои грозовые крылья, он также выпустил свою вторую зарождающуюся душу и золотое тело, чтобы преследовать другое существо расы Жун. Вспыхнул черный свет, и дюжина сабель достигла золотого тела почти одновременно с гигантскими зелеными когтями. Однако первозданное золотое тело не проявило намерения предпринимать какие-либо меры уклонения. Вместо этого на одном из его лиц появилось холодное выражение, и в его руках появилась пара гигантских золотых клинков, мгновенно ударив по проекциям черной сабли. Между тем, 2 его другие руки поднялись вверх, послав бесчисленные проекции золотых кулаков, неистово мчащиеся к огромным зеленым когтям. Что касается его оставшихся 2 рук, они были собраны вместе перед грудью золотого тела, а затем разделились, чтобы открыть шар золотого света. 2 головы золотого тела закрыли глаза в унисон, после чего они начали повторять 2 разных заклинания, перекрывающих друг друга. Золотой шар света немедленно начал вращаться с высокой скоростью, увеличиваясь до размеров человеческой головы. Более того, он только ускорялся в своем вращении, образуя загадочный золотой вихрь. Яркий золотой и черный свет переплелись, и, когда черные лезвия коснулись золотых лезвий, и они, казалось, были равны по силе. Тем временем гигантские зеленые когти были почти мгновенно раздроблены во вспышке духовного света перед лицом разрушительного шквала проекций золотых кулаков. Однако за этот короткий период задержки тела последнего существа расы Жун расплылось, и он внезапно растворился в воздухе во вспышке яркого света. В следующее мгновение пространственные колебания вспыхнули более чем на 100 футов позади золотого тела, и существо Жун снова появился перед тем, как продолжить свой побег. Однако прямо в этот момент одна из голов первозданного золотого тела внезапно опустилась, произнеся «вращающийся золотой свет». Затем золотой водоворот между 2 руками внезапно исчез. Затем духовный свет вспыхнул в нескольких футах позади существа Жун, после чего внезапно появился золотой вихрь. Появившись, он увеличился примерно до 10 футов в размере, и изнутри вихря доносились громкие раскаты грома вместе со звуками буддийских песнопений. Убегающее существо Жун внезапно почувствовало, как вокруг него сжимается воздух, на котором он был полностью обездвижен. Он испустил крик тревоги, но прежде, чем у него была возможность раскрыть какие-либо другие способности, он был поражен непреодолимой силой всасывания сзади. Затем его тело в мгновение Эйка затянуло в водоворот позади него, и после мучительного завывания раздался оглушительный грохот. Золотой вихрь слегка вздрогнул, после чего все внезапно замолкло. В этот момент золотое тело развернулось и прекратило пение, указав пальцем в массивный вихрь. Золотой вихрь вспыхнул, быстро уменьшившись до своего первоначального размера, а затем исчез в глухом ударе. Глава 1739. Трава 9 огней. Внезапно Хань Ли появился из соседнего пространства и с довольным видом взглянул на первозданное золотое тело. Он провел рукавом по воздуху, и золотое тело распалось на пятнышки золотого света. Затем вторая зарождающаяся душа полетела к нему в виде шара черной Ци, а затем также исчезла в его теле в мгновение Эйка.
Он выпустил свою вторую зарождающуюся душу, чтобы овладеть золотым телом, но из-за того, что она все еще не укрепила свою базу культивации, она не могла использовать свои дьявольские силы во время той битвы и могла использовать свое духовное чутье только для контроля золотого тела. При этом второй зарождающейся душе не придется беспокоиться о том, что она столкнется с негативной реакцией внутренних демонов, но и золотое тело не сможет раскрыть свою полную силу. К счастью, после того, как Хань Ли достиг поздней стадии пространственного закаливания, он также культивировал до последнего уровня свое первозданное истинное дьявольское искусство, поэтому его золотое тело стало намного более мощным, чем тогда, когда он был на ранней стадии пространственного закаливания. Таким образом, он смог использовать гораздо более мощные способности, которых он ждал долгое время, одной из самых мощных и непредсказуемых из которых был вращающийся золотой свет. Даже если обычное существо стадии интеграции тела будет застигнуто врасплох и поглощено этим золотым светом, и был хороший шанс, что оно погибнет там, если у него не будет каких-то чрезвычайно мощных способностей или сокровищ для защиты. Таким образом, даже несмотря на то, что вторая зарождающаяся душа не могла использовать свои дьявольские силы, она все еще могла с легкостью убить это существо расы Жун. Все 4 существа расы Жун были убиты практически в мгновение ока, пока фея Юэ и пожилой мужчина все еще колебались на расстоянии, стоит ли им развернуться и оказать Хань Ли свою помощь, а битва уже закончилась. 4 неприятных врага, которые представляли для них такую серьезную угрозу, были уничтожены Хань Ли с предельной легкостью, и оба они полностью прижились к месту. Выражения их лиц были полны удивления, а также легкого намека на беспокойство и малейшего намека на восторг. Хань Ли, не обращая на них никакого внимания, подлетел к Куэр. С тех пор, как появился Хань Ли, Куэр послушно оставалась на месте, не сдвинувшись ни на дюйм. Они вступили в короткий разговор с помощью голосовой передачи, после чего белый свет вспыхнул от ее тела, и она быстро исчезла в рукаве Хань Ли. Хань Ли на мгновение остановился с задумчивым выражением лица, а затем повернулся к женщине и мужчине на расстоянии. Похоже, те двое быстро обсудили между собой и, немного помедлив, полетели к Хань Ли. Несмотря на то, что они решили подойти к Хань Ли, в конце концов они все же предпочли остановиться на расстоянии более 100 футов от него. «Спасибо, что сделали шаг, чтобы спасти нас, господин Даосист Хань. В противном случае я не уверен, что мы с феей Юэ смогли бы сбежать от этих существ Жун. Твоя мощь действительно посрамила нас двоих», — сказал пожилой мужчина, сжав кулак в знак благодарности и приветствия. В глазах феи Юэ снова появилось спокойное выражение, и она сказала: «Действительно, техники движения этих существ Жун были довольно мощными, и если бы ты не вмешался как раз вовремя, наши жизни действительно оказались в опасности. Я также чрезвычайно благодарна тебе за спасение. Значит, вы двое уже израсходовали большую часть своей магической силы. Мне было интересно, почему вы не смогли избавиться от этих существ Жун? Нет необходимости благодарить меня. Возможно, я не являюсь существом расы Небесного Облака, но я вошел в этот мир с вами двумя в облачном городе, так что я, конечно, не буду просто стоять и смотреть, когда вам двоим угрожает серьезная опасность», — ответил Хань Ли со скромной улыбкой. «У тебя зоркий глаз, брат Хань». Действительно, к тому времени, когда мы с феей Юэ обнаружили гнусный заговор этих существ Жун, мы уже израсходовали большую часть своей силы. Я не забуду, что ты сделал для нас, господин Даосист Хань. Мы не останемся перед тобой в долгу. Пожилой мужчина почувствовал облегчение, увидев, насколько великодушен был Хань Ли, и улыбка на его лице стала немного более искренней. Хань Ли просто улыбнулся и промолчал. Внезапно фея Юэ подняла руку, чтобы достать нефритовую шкатулку. Это трава 9 огней, которая уже вымерла в мире духов, и она является обязательным ингредиентом для изготовления нескольких типов духовных таблеток. Это также одна из причин, по которым эти существа Жун были так полны решимости выследить нас. Спасибо за спасение наших жизней, поэтому мы можем предложить эту духовную траву только в качестве возмездия». Договорив, она бросила нефритовую шкатулку Хань Ли, и на лице пожилого мужчины появился намек на удивление, когда он увидел это, но на его лицо снова быстро вернулась улыбка. Хань Ли тоже был несколько озадачен этим и одним движением схватил нефритовую шкатулку. Он посмотрел на нефритовую шкатулку и обнаружил, что она мигает красным светом и что на шкатулке наклеено несколько синих талисманов, указывающих на то, что в ней есть что-то очень важное. Он открыл рот, выпустив вспышку лазурного света, и талисманы на нефритовой шкатулке несколько раз беспорядочно вспыхнули, а затем слетели сами собой. Как только крышка шкатулки слетела, изнутри появился шар стеклянного света, который, казалось, обладал чрезвычайно высоким уровнем духовной природы. Однако Хань Ли был уже готов к этому, и он определенно не собирался позволять этому сбежать. Он махнул рукой и сделал хватательное движение, на которое вспышка огромной силы мгновенно остановила шар света. Он сжал 5 пальцев, и шар света полетел прямо к его руке. При виде этого фея Юэ слегка изменилась в лице и поспешно предупредила: «Будь осторожен, господин Даосист Хань».
Все в порядке. Хань Ли просто улыбнулся в ответ, прежде чем мерцающий золотой духовный свет излучился из его руки, и застекленный шар света мягко опустился в его объятия. Это была духовная трава, которая напоминала пламя и излучала 9 различных типов духовного света. Духовное растение было всего несколько дюймов в высоту, но его девятицветный свет излучал такое сильное тепло, что окружающий воздух сильно мерцал и искривлялся. Однако Хань Ли, похоже, совсем не беспокоил палящий зной, и он поднес духовную траву к глазам для более внимательного изучения. Увидев это, в глазах пожилого мужчины промелькнул намек на изумление, и он усмехнулся. «Похоже, твои опасения были необоснованными, фея Юэ. С удивительными способностями брата Ханя эта духовная трава никак не сможет причинить ему вред». Фея Юэ слегка дрогнула и сказала с кривой улыбкой на лице: «В самом деле, духовный свет, излучаемый этой травой 9 огней, может с легкостью плавить металл и камень, но он не действует на тебя. Твои силы поистине непостижимы, господин даосист Хань. Вы двое слишком добры. В прошлом я просто освоил некоторые техники, которые повышают сопротивляемость пламени и жаре. Эта трава 9 огней действительно является чрезвычайно редкой духовной травой с элементом огня, и она действительно может оказаться для меня полезной, так что я с радостью приму этот подарок», — ответил Хань Ли с улыбкой. Затем он положил траву обратно в нефритовую шкатулку и наложил на его поверхность несколько собственных талисманов. Затем шкатулка исчезла по вспышке духовного света. Увидев это, на лице феи Юэ появилась легкая улыбка. Пожилой мужчина очень не хотел расставаться с духовной травой, но, естественно, он не возражал против этого. Вместо этого на его лице также появилась слабая улыбка, и он как раз собирался что-то сказать, как вдруг Хань Ли резко взмахнул рукавом, послав каждому из них по лазурному нефритовому пузырьку. Оба они слегка пошатнулись и рефлекторно поймали пузырьки в свои руки вспышками духовного света. «Что это, брат Хань?» На лице пожилого мужчины появилось нерешительное выражение. Фея Юэ тоже удивленно смотрела на Хань Ли. «Трава 9 огней слишком драгоценна для меня, чтобы принять ее, не предлагая ничего взамен. В этих пузырьках таблетки, которые могут помочь даже существам 9-го ранга высшей расы улучшить свою базу культивации, поэтому они могут помочь вам в преодолении узких мест», — небрежно объяснил Хань Ли. «Что? Таблетки, которые увеличивают базу культивации даже для существа 9-го ранга высшей расы?» Воскликнул пожилой мужчина, сняв крышку с пузырька, ввел в него свое духовное чутье, чтобы осмотреть его содержимое. Затем он почувствовал запах лекарственного аромата, исходившего от флакона, и на его лице появилось выражение экстаза. Выражение лица феи Юэ также немного изменилось, услышав это. «Эти таблетки действительно будут мне очень полезны, но ты только что спасли нам жизнь. Как я могу принять эти таблетки от тебя?» Пожилой мужчина, наконец, немного успокоился, и на его лице появилось выражение нерешительности. Это было несложно. По сравнению с травой 9 огней, эти таблетки на самом деле не так уж и важны. «Я не хочу получать несправедливую выгоду от кого-либо, поэтому, пожалуйста, примите таблетки», — сказал Хань Ли с легкой улыбкой на лице. После краткого размышления пожилой мужчина с улыбкой принял пузырек. «В таком случае мы с госпожой Юэ были бы более чем счастливы сделать это». Фея Юэ также изучила содержимое флакона, а затем, убрав его в рукав, почтительно кивнула в знак благодарности. После этого разговора настороженность в сердце пожилого мужчины в значительной степени утихла, и он огляделся, прежде чем внезапно спросить: «Брат Хань, ты единственный в этом районе?» «Я путешествовал с 2 другими господами-даосистами, но некоторое время назад мы столкнулись с некоторой опасностью и расстались», — честно ответил Хань Ли. «Понятно, очень жаль», — сказал пожилой мужчина, и в его глазах промелькнуло разочарование. То же самое выражение отразилось и на лице феи Юэ. «Похоже, вы утаиваете некоторую информацию, госпожа Сюй. Может быть, ты и фея Юэ хотите сделать что-то, что требует множества помощников?» — спросил Хань Ли, поглаживая подбородок с намеком на улыбку. Услышав это, пожилой мужчина повернулся к женщине с пытливым взглядом, и фея Юэ на мгновение заколебалась, прежде чем принять решение. «Брат Сюй, это место уже занято этими существами расы Жун, и наших сил будет недостаточно, чтобы отбиться от них. Однако с непостижимыми силами брата Ханя, возможно, у нас будет шанс. Таким образом, я думаю, что мы должны сказать ему об этом. Если мы добьемся успеха, мы возьмем не что иное, как копию этого искусства культивации текста золотой печати». Глава 1740. Техника очищения духа. Текст золотой печати. Услышав это, глаза Хань Ли резко сузились. «Верно. На самом деле мы были с несколькими другими даосистами, но с тех пор все они погибли. Мы обнаружили искусство культивации текста золотой печати с этими существами Жун в некой уединенной пещере». Пожилой мужчина на мгновение остановился здесь и тяжело вздохнул.
Хань Ли просто взглянул на него, не уговаривая пожилого человека продолжать. Он знал, что тот сам расскажет все детали. Разумеется, после короткой паузы пожилой мужчина продолжил. Однако, прежде чем у нас появилась возможность нарушить это ограничение и записать все искусства культивации, мы попали в ловушку, созданную существами Жун. Все остальные погибли, а фея Юэ и мне едва удалось уйти, используя секретные методы. Однако при этом мы сильно истощили нашу энергию и не могли больше рисковать. Тем не менее, ты, безусловно, можешь попробовать, и если ты заинтересован в этом искусстве культивации, брат Хань. Между прочим, эта секретная пещера была очень темной, так что там могли быть и другие сокровища, кроме искусства культивации текста золотой печати. А, вот как. Где находится эта секретная пещера, о которой ты говоришь? Кроме того, прошло уже так много времени. Разве существа Жун уже не захватили все сокровища в пещере, скрывшись вместе с ними? Спросил Хань Ли. Не волнуйся, брат Хань, ограничения в пещере чрезвычайно сильны, а искусство культивации было разделено на несколько сегментов. Несмотря на то, что уже прошло так много времени, я уверен, что эти существа Жун не были бы в состоянии нарушить все ограничения и получить полное искусство культивации. Так что, скорее всего, у тебя все еще есть шанс, и если ты пойдешь туда прямо сейчас, объяснила фея Юэ. Сколько всего существ расы Жун? Спросил Хань Ли. Ему пришлось признать, что он готов поддаться соблазну. Около 10. Эти существа Жун чрезвычайно хитрые, только половина из них появилась изначально и пригласила нас вместе исследовать секретную пещеру. Однако, как только мы обнаружили искусство культивации текста золотой печати, внезапно появились остальные и напали на нас, и вот как мы были доведены до такого плачевного состояния. Ты действительно достаточно могущественен, но даже ты не сможешь сразиться со всеми сразу в прямом противостоянии. Я бы посоветовал тебе прокрасться в секретную пещеру и атаковать, когда представится возможность, предложил пожилой мужчина. Он явно уже много думал об этом. Хань Ли на мгновение помолчал, а затем внезапно улыбнулся и спросил, если их около 10, то будет действительно разумно идти в лоб. Кроме того, у меня есть еще один вопрос. Как вы двое узнали об этом искусстве культивации текста золотой печати? И знаете ли вы, что это за искусство культивации? Насколько мне известно, не так много людей во всех небесных облачных расах могут прочитать этот текст. Пожилой мужчина медлил, но женщина вздохнула и признала, твоя мудрость действительно не имеет себе равных, брат Хань, похоже, мы не сможем ничего скрыть от тебя. По правде говоря, старейшина нашей расы рассказала нам об этой секретной пещере и искусстве культивации текста золотой печати. Господин Даосист Сюй и я немного разбираемся в тексте золотой печати, и мы знаем, что искусство культивации — это секретная техника, известная как техника очищения духа. Техника очищения духа? Услышав это, в глазах Хань Ли мелькнуло удивление. По словам одного из старейших представителей нашей расы, эта техника чрезвычайно глубока и может в несколько раз усилить духовное чутье. После успешного освоения она будет чрезвычайно эффективной даже для преодоления узких мест на стадии интеграции тела в будущем. Пожилой мужчина тоже признался и рассказал то, что знал. Искусство культивации, которое может в несколько раз усилить духовное чутье, это невозможно. Как могло существовать такое экстраординарное искусство культивации? Воскликнул Хань Ли, и выражение его лица резко изменилось. Господин Даосист Сюй говорит правду. Старейшины двух наших рас действительно узнали о существовании этой секретной пещеры и искусства культивации текста золотой печати во время одного из предыдущих случаев, когда была открыта огромная ледяная область, так что они знают некоторые подробности об этой технике. Однако соответствующие записи были довольно неоднозначными, и наши две расы потратили много времени и усилий, прежде чем они обнаружили местонахождение секретной пещеры. Однако ограничение на входе в секретную пещеру чрезвычайно велико и требует знания текста золотой печати, поэтому наши две расы напряженно искали информацию о тексте золотой печати по всему громовому континенту в течение многих лет. Господин Даосист Сюй и я, наконец, научились читать текст на золотой печати до открытия огромной ледяной области, поэтому мы попытались снять ограничения на доступ к пещере. Если подумать об этом сейчас, это слишком большое совпадение, что существа Жун появились в пещере сразу после того, как мы нарушили ограничения. Очень вероятно, что они уже какое-то время следили за нами, и, должно быть, они также узнали о существовании этой секретной пещеры альтернативными способами, объяснила фея Юэ. Хань Ли долго размышлял над этой информацией, прежде чем, наконец, ответил, если эта техника очищения духа действительно настолько экстраординарна, как вы говорите, то я был бы не против совершить путешествие, чтобы заполучить ее. Однако я понятия не имею, как читать текст золотой печати, так что метод культивации был бы бесполезен для меня. Пожилой мужчина понял, что Хань Ли действительно заинтересован, и поспешно вмешался, чтобы заключить сделку. Хе-хе, это не проблема. Если ты сможешь заполучить себе искусство культивации и готов дать мне и фее Юэ по копии каждому,
мы были бы более чем готовы научить тебя читать текст золотой печати, так что ты сможешь использовать искусство культивации. Это будет наша плата за риск. Фея Юэ хранила молчание, поэтому она явно одобряла это. В таком случае, похоже, у меня нет выбора, кроме как совершить эту поездку. Брат Сюй, дай мне копию своей карты. Хань Ли, наконец, принял решение. Конечно, господин даосист Хань, я сразу же сделаю тебе копию карты, согласился пожилой мужчина в восторге. Он перевернул руку, достав нефритовую пластинку, которую он приложил к колбу, вслед за чем она начала мерцать ярким светом. Спустя несколько мгновений нефритовая пластинка воспроизвела карту в духовном восприятии пожилого мужчины. Затем пожилой мужчина с широкой улыбкой на лице передал нефритовую пластинку Хань Ли и сказал: «Будь осторожен, брат Хань, госпожа Юэ и я будем ждать твоего триумфального возвращения. Вы двое можете пойти отдохнуть на этом острове вон там. Если мне удастся получить искусство культивации текста золотой печати, я обязательно вернусь сюда и воссоединюсь с вами двумя», ответил Хань Ли, взяв нефритовую пластинку. Затем его тело вспыхнуло лазурным светом, и он улетел вдаль. После нескольких вспышек лазурный свет исчез далеко в небе. После того, как Хань Ли полностью исчез из поля зрения, фея Юэ отвела взгляд и спросила: «Что ты думаешь о шансах господина даосиста Ханя, брат Сюй?» Пожилой мужчина долго размышлял над этим вопросом, прежде чем ответить, трудно сказать. Если бы он был обычным существом высшей расы, у него, естественно, не было бы вообще никаких шансов. Однако он продемонстрировал невероятные способности, которые, возможно, даже принадлежат к святой расе. Если удача на его стороне, у него должен быть примерно 50% шанс на успех. Не забывай, что среди них есть чрезвычайно могущественное существо, которое сумело ранить нас даже после того, как мы объединили свои силы против него. 50% — это уже фантастика. Подумать только о том, что наши две расы посвятили этому столько времени и усилий, только для того, чтобы эти существа Жун внезапно налетели и сорвали наши планы. И если нам не удастся получить технику очищения духа, нас с тобой ждет очень неприятная судьба, вздохнула фея Юэ. Ничего не поделаешь, кто бы мог подумать, что эти существа Жун внезапно появятся и сорвут наши планы. Пожилой мужчина тоже покорно вздохнул. На лице феи Юэ появилось холодное выражение. Если бы я знала, что эти существа Жун замышляют заговор против нас с самого начала, я бы отказалась сотрудничать с ними, несмотря ни на что. В конце концов, они использовали нас в качестве инструментов, когда мы нарушили многие ограничения в этой пещере, а они ударили нас ножом в спину. Пожилой мужчина покачал головой и возразил: «Это не имеет значения. Мы уже открыли вход в эту секретную пещеру, и они бы немедленно напали на нас, если бы мы отказались сотрудничать с ними, так что это бы рано или поздно все равно произошло. Более того, если бы стычка произошла за пределами секретной пещеры, мы не смогли бы воспользоваться внутренним ландшафтом и ограничениями пещеры, и наши шансы на побег были бы еще меньше. Это правда. Мы можем только надеяться, что господин даосист Хань добьется успеха», фея Юэ снова посмотрела вдаль. Тем временем пожилой мужчина погладил свою бороду и замолчал, когда на его лице появилось задумчивое выражение. В этот момент Хань Ли был уже в десятках тысяч километров и летел по воздуху с невероятной скоростью. Во время полета он сузил глаза и приложил нефритовую пластинку к колбу, используя свое духовное чутье, чтобы собрать информацию внутри. Пожилой мужчина вложил много информации в нефритовую пластинку. Там была не только карта секретной пещеры, но и аннотации, обозначающие все пути в пещере, которые они исследовали раньше. Это, несомненно, избавило бы его от многих неприятностей. Техника очищения духа, да? Пробормотал Хань Ли про себя. Он уже полностью осознал преимущество сильного духовного чутья после совершенствования техники великого развития. Если бы эта секретная техника действительно могла умножить силу его духовного чутья, тогда ему не только стало бы легче преодолевать будущие узкие места, но и он мог бы выпускать больше золотых прожорливых жуков за раз во время битвы. Вдобавок к этому, обладание мощным духовным чутьем было бы очень полезно для него в других областях, таких как создание формаций и обработка таблеток. Таким образом, он был полон решимости заполучить это необыкновенное искусство культивации. Такое искусство культивации могло существовать только в мире истинных бессмертных. Он бы никогда не смог найти нечто подобное в мире духов, поэтому он, естественно, не хотел упускать эту возможность. Имея это в виду, даже неизменно спокойный и стойкий Хань Ли начинал слегка волноваться. Согласно карте, до секретной пещеры оставалось около суток полета. Было весьма примечательно, что пожилому мужчине и фее Юэ удалось сбежать так далеко, даже после того, как они потратили столько энергии. Что касается существ Жун, которые находились в секретной пещере, Хань Ли не был так обеспокоен ими теперь, когда он полностью восстановил свою магическую силу. Пока среди них не было существ со стадией интеграции тела, он всегда сможет сбежать, даже если не сможет победить всех своих врагов.
Имея это в виду, Хань Ли больше не размышлял об этом, и с раскатом грома у него за спиной появилась пара грозовых крыльев. Затем он сделал печать заклинания, и его тело взмыло в воздух, исчезнув во мгновение ика. В следующее мгновение он появился на расстоянии более 1000 футов, а затем снова исчез. Издалека это выглядело так, как будто это лазурная и белая нить, которая телепортируется по воздуху подобно призраку. Хань Ли летел вперед на полной скорости, на случай, если существа Жун нарушат ограничения и заберут искусство культивации текста золотой печати. Изначально путешествие заняло бы у него день, но при его нынешней скорости он смог бы добраться туда менее чем за полдня.